Дорогие друзья, огромное спасибо, что пришли сегодня разделить нашу радость, наш успех. Вы знаете, вот я зашел сегодня в это здание и с Владимиром Михайловичем сказал, мы это сделали. То есть долгий и тернистый был путь к этому дню. Наверняка многие помнят, что находилось лет 7-8 на этом месте. Это было полуразрушенные недостроенные здания АТС с березами на крыше. А перед нами находилась котлован, то есть была буквально свалка, в которую возили мусор как жители, так и коммунальные даже службы листья сваливали. То есть была проблема. И когда мы пришли сюда в 2003 году, то с Лысенко Евгений Дмитриевич, первое, что мы сделали, это вы, наверняка, все видели. Мы убрали мусорку, очистили и завезли песок, засыпали этот котлован. Мы завезли сюда 1100, я повторюсь, 1100 машин песка. 1100. Это только песка. Плюс ни одну сотню грунта сюда завезли. Да, может быть, это не Умань, не Софиевка, не Елисеевские поля, но тем не менее, это лучше, чем было здесь. То есть на сегодня решить эту задачу, я думаю, было бы очень и очень сложно, если не сказать больше, даже нереально. Поэтому низкий уклон тем людям, которые с первого дня нам пошли навстречу. Кто-то помогал, кто-то просто хотя бы не мешал. И за это им огромное спасибо. Потому что все это сделать, зная наше законодательство, зная наши законы, вот эти все разрешительные системы, ну поверьте мне, достаточно сложно. Я повторюсь, мы это сделали. Да, может быть прошло столько лет. Поверьте, мы занимаемся ну, достаточно давно бизнесом, 17 лет, открывали ни одну торговую точку, ни одно заведение. Ну, так долго, конечно, у нас не было прецедента, но тут были как объективные, так и субъективные причины. Мы их все преодолели, а их было очень много. Пришлось прокладывать все коммуникации, переносить два кабеля энергоснабжения, которые снабжают весь микрорайон здесь. Выносили отсюда теплосеть. Здесь, если вы помните, кто местный житель, сколько раз у вас прорывала водопроводная труба. Она нам заливала подвал, заливала наши коммуникации. Пока мы не заменили там, достаточно большой кусок пластиковой трубой, и вот уже многие лета, наверное, лет 5-6, все забыли что здесь была проблема. Правильно, Владимир Петрович, вот люди, которые здесь живут, подтвердят. Поэтому... Поэтому так да, так держать. А хотел бы заверить вас, что мы постараемся оправдать. Вот те теплые и добрые слова, которые были сказаны. Потому как мы действительно вот строительным направлением мы занимаемся 12 лет. Ну и достигли достаточно ну, серьезных успехов. Это вот пятая торговая точка у нас в городе. Вот. Ну, может, я ошибусь, но я думаю, что... В мы самая большая сеть в городе Изюме мы являемся официальными представителями лучших отечественных производителей мне не стыдно сказать, что рядом с нами находится завод Сокос оконные металлопластиковые и алюминиевые системы завод Комунар город Харьков это одни из лучших входных дверей на Украине допустим, они ничем не выступают ни Комунару, ни, ни Новому Стилю ни Бронвере и в то же время у них достаточно доступная цена. Фирма Коломбо, город Славута, лучшая керамика Украины. Ну и там дальше это Баутехник, Церзит, Такан. То есть достаточно серьезные украинские производители, которые, поверьте мне, не стыдно предлагать и очень удобно работать. Поэтому приходите к нам э, в наш магазин. Я думаю, мы сможем вам э, помочь в вашем ремонте, строительстве. Ну и даже обращаясь к городским властям, если когда-то в городе вдруг там, будет возможность где-то что-то строить, мы готовы там, рассмотреть предложение в плане поставок строительных материалов.